Противозачаточное видео, если вдруг вы захотели поклеить вот такие самоклеющиеся элементы у себя в ванной, туалете или кухне или где-нибудь еще. Во-первых, они очень трудно снимаются постфактум, когда они вам надоедят. Во-вторых, они обязательно под собой накопят огромный слой плесени, которая пройдет сквозь краску вплоть до бетона, и счищать придется именно до бетона, что, собственно, мы и сделали. А так как мы с мужем не смогли договориться о цвете краски, нам пришлось положить плитку.